Здравствуйте, дорогие мои друзья и гости моего канала. Меня зовут Вероника Архипушкина, и сегодня я хочу сделать такой видеообзорчик о целебных травах Алтая. И такой интересный у меня здесь стоит набор травок, да, и я приготовила, и вот такие вот ягоды шиповника. Все это мы заготавливаем сами. Вот. И для чего это мне нужно? Сразу объясню, у нас у ребенка проблемы со здоровьем, и нам нельзя пить спиртосодержащие сиропы. Как правило, все сиропы, да, от кашля, они идут спиртосодержащие. Вот, у нас к этому противопоказания. Вот, и раньше я покупала, есть такие в аптеках чаи, да, называются грудной сбор или чай от кашля. Ну, все вы видели в аптеках, да. И вот когда я прочитала состав, я призадумалась, это все есть у нас. То есть растет все, да, вот это можно заготовить самим. Вот здесь вот у меня есть такие вот березовые листочки. За это огромное спасибо моей маме мужа. Она научила меня, когда и как правильно их собирать. Их собирают прям вот весной, да, как только начинаются распускаться березки. Вот только почка начинает раскрываться, да, и у них еще такие вот они липкие. Вот есть такая почечная смола, и вот в это время их надо собирать. Так как сейчас у нас в природе происходят сдвиги, да, нету непонятно, когда весна ранняя, когда весна поздняя, то есть, соответственно, и дерево распускается по природе рано или позже, да. И вот надо, самое главное, не упустить этот момент. Когда вот они такие вот липкие, когда они вот смоленистые, только-только вот должны быть небольшие вот такие вот листочки, да. Но все равно здесь у меня попадаются такие вот, и есть еще крупненькие, да. Но желательно собирать их вот такие вот меленькие. Вот как вам сейчас покажу. Вот такие вот прям самые малепусечки. И чтобы они были вот с такими вот почечками. И их просто сушим. Вот. Они обладают очень хорошим мокротовыводящим действием от кашля. Также вот ягоды шиповника. Шиповник обладает очень хорошим витамином С. Его там очень много. Вот, для поддержания в инфекционные такие вот, да, ОРВИ, в простудные, витамин С нам очень необходим. Дальше, вот здесь у меня листочки. Это у нас травка мать и мачеха. Вот, у нее очень интересный такой лист. С одной стороны он вот такой вот зелененький, гладенький, да, а с другой стороны он такой вот мохнатый, белого какого-то цвета. Вот это у меня травка, это называется чебрец, или как в народе говорят, богородская трава. Вот. Аромат у меня, конечно, здесь стоит сейчас вообще, вот, жалко, что камера не передает вот это вот насыщение трав, очень классный. Ну и, конечно, наш вот такой вот лист смородины. Вот. Он придает аромату чаю, его более приятно пить, да. И вот такой вот набор, вот такой вот состав, да, я делаю следующее. Беру вот прям горсточку, немножечко беру шиповника. Также вот беру пару щепоток мать и мачехи. Чебреца много не ложу, потому что у него очень ярко выраженный такой привкус, аромат. Не всем он нравится. И опять же, если его принимать отдельно, он действует таким успокаивающим средством. Да, его еще прописывают для того, чтобы спать хорошо. Но нам это не надо. Нам надо именно вот от кашля. Вот. Немножечко беру также вот смородинки. И вот прям побольше я добавляю вот так вот березовых листочков. Прям вот побольше, все, да. И вот это вот все вот так вот перемешиваю. Засыпаю вот в такой вот термос. Где-то он у меня
Но это у меня большой термос. К сожалению, маленький я не нашла. Вот, видимо, муж брал на рыбалку, где-то остался у него. А так у нас маленький термос, он где-то на 700 миллилитров. Все вот это вот я засыпаю и заливаю горячей водой и даю настояться где-то, ну, минут 30 хотя бы. Это все настаивается, и в течение дня у меня ребенок просто пьет вместо чая. И очень хорошо помогает. Ребенок быстрее переносит это заболевание, у нас быстрее проходит кашель, да, вот. Ну и опять же, это все натуральное, да, неизвестно, что мы покупаем в аптеке. Хотя всегда мы надеемся на хорошее качество, вот. Так что, кому понравилось мое видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. В следующем обзоре я сниму для вас, как сделать настой от кашля для взрослых. Очень легкий и всем очень он доступный. Пишите свои комментарии, понравилось ли вам видео. Может, есть еще какие-то темы предложите. Буду рада. Всем пока-пока.